Вокруг один скам. Нигде не купить робоксы дешевле. В смысле? Ты не знаешь про Robux Shop GG? Здесь ты сможешь сэкономить на каждой покупке и купить робоксы намного дешевле. Более 100 тысяч довольных клиентов выбрали Robux Shop GG. Данный сервис работает давно и имеет кучу положительных отзывов. Также здесь ты можешь получить бонусы и подарки совершенно бесплатно, выполняя задания, получая промокоды и участвуя в розыгрыше. А если столкнулись с проблемой, команда Robux Shop GG мгновенно придет на помощь. Блин, спасибо. Теперь буду закупаться только в Roblox Shop GG. А ссылки ты найдешь в описании. Всем привет! Сегодня мы с Полиной зашли в Брукхевен в 3 часа ночи, чтобы проверить жуткий миф на свиста, или же зависли на английском. Называйте как хотите, короче. Это один из самых жутких мифов на данный момент в Роблоксе, который мы еще вот здесь, именно в Брукхевене, ни разу не проверяли. Он есть в Вырасти сад, он есть в 99 ночей в лесу, но вот в Брукхевене мы еще не знаем, есть ли он или нет. Полина, как ты думаешь, есть он? Будем надеяться, что его здесь не будет, а мы спокойненько походим и поиграем. Короче, у Полины какое-то неправильное мышление. Вот лично я хочу заметить этого свиста, потому что мы мифоискатели, мы должны замечать всю мистику и так далее. Но ничего, Полина, это что за лилипут смотреть? Ой, какая маленькая. Обалдеть, ты что, так можно? Ладно, пошли в сторону леса, наверное. Ты куда? Полина, хватит за этим гоняться. Все, пошли в сторону леса. Сейчас нам нужно просто так пробежаться, рассмотрим всю территорию и так далее. О, Полина. Тёма, меня сейчас пригласили в семью в другую. Меня вообще-то тоже пригласили. Нет. Да. Нет, ты со мной в семье, все. Ну так я отклонил вообще-то. Все, погнали в сторону леса. А я согласилась. Ну, понятно все. Понятно. Делайте выводы в комментах. Все, погнали, короче, в сторону леса. Я думаю, в лесу самое жуткое, самое интересное будет 100%. Свист — это такое существо, оно какое-то черное полностью. И я не знаю, это как на палочника на самом деле похоже. Если вы знаете, кто такой палочник, напишите плюс в комменты. Мне кажется, многие из вас палочника и 100% знают. Так, ты не отстаешь? Нет, я бегу сзади. Ты тоже слышишь какие-то звуки? Да. Это может потому, что мы бегаем? Да нет, как будто шелест опять какой-то. Вот мы к лесу начали подходить, где травы куча, и мы слышим какой-то шелест. А может лучше пойдем в центр города и спокойненько там походим? Нет. Погуляем по улицам. В центр города мы явно с тобой не пойдем. Мы должны найти этого вонючего гребаного свиста. Так, давай. Покупаемся? Да, просто плывем вон в сторону того берега. Там мы с вами видели всяких жутких существ. Надеюсь, мы и сегодня заметим тут свиста. Так, мы с Полиной переплыли, и здесь... Тёма, Ничего нет, чё? мне опять пришло приглашение в семью. И чё? Мне тоже туда написано свист. А как он выглядит? Черный такой. Чего? Ну, Это он? ну вообще-то да, отклоняй его. Ты чё? Вот этот миф? А мы Да, согласимся? Не, ну хотя ладно, пофиг, соглашайся. Хорошо. Ты согласилась? Да. Вот почему Полину Свист пригласил к себе в семью, а меня не пригласил, а? А может он себе жену ищет? Ага, если бы. Так, Полина приняла запрос от Свиста. Значит, он где-то должен появиться. Тоже слышишь какие-то звуки непонятные? Опять как будто кто-то ходит здесь. Я слышу, я надеюсь, это не свист? Вот мне... Да ну нафиг, а. Вы же тоже это слышите, но не может с Полиной казаться все время вот это. Ладно, все, побежали отсюда. Какое-то ненормальное место. Полине здесь скинул запрос в семью, какой-то свист. Далее мы слышим какие-то звуки. Что здесь вообще происходит, блин? Мне это вообще не нравится. Так что просто валим отсюда. Я думаю, вот здесь по окраинам пробежимся, и будет все чудесно. Так, Полина, ты вообще бежишь за мной, не отстаешь? Полина? А где Полина? Вы видите ее? Она просто куда-то исчезла. Какая-то машина? Может, это свист ее на машине увозит? Полина, ты где? Я думаю, это Полина, но это не Полина. Что за фигня происходит? Мне это вообще не нравится. Она только что была сзади меня, и она просто куда-то исчезла. Что за фигня? Я опять слышу какие-то звуки. Почему, когда подхожу к этому месту, сразу начинаются какие-то жуткие, ненормальные звуки? Полина, ты где? Она вообще отображается здесь где-то? Она даже здесь не отображается. Куда она просто исчезла? Вот зачем она приняла этот запрос? Я же сначала сказал, не надо его принимать. Зачем она его вообще приняла? И где теперь мне ее искать ее? Если вы что-то заметили, если увидели возможное направление ее, где-то на видео, перемотайте ее, не знаю, как-нибудь, то напишите об этом в комментах. Я даже предположения не имею, где мне ее искать. Она просто испарилась и все. Алло, Полина. Вот теперь мне по-настоящему жутко стало. Какая-то фигня происходит здесь вообще.
Чё за фиг? У меня еще как-то все потемнело. Что такое вообще происходит? Я почти ничего не вижу, иду как на ощупь. Какая-то чертовщина реально происходит. Какая-то реально чертовщина. Где Полина-то теперь, ё-моё? Ау! Вот он, вы видите? Сзади меня свист стоит, он разрастается. Что-то он вообще гигантский, ну нафига. Ну нафиг его, просто валим отсюда. Видела бы это Полина. Что за фигня? Просто валим отсюда. Ё-моё, вот что-то вообще обстановка не очень. Мне нужно искать Полину. Сзади меня какой-то свист, я еще ничего не вижу, я просто бегу как на ощупь. У меня просто все потемнело. Какая-то фигня происходит. Вот зачем мы с ней зашли в 3 часа ночи? Зачем она принимает этот гребаный запрос? Вонючий свист. Я же так и думал, что он здесь 100% тоже существует, как и в других режимах. Зачем я вообще решил это проверить? Где мне теперь искать Полину, ё-моё? Напишите в комментах, что ли, пресс-F Полина хотя бы, я не знаю. Я даже не знаю, где теперь ее искать. Короче, я думаю, все. Опять звуки. Он уже на воде. Свист на воде, вы это видите? Что за фигня? Он был очень близко ко мне. И еще у меня вылетела ошибка 1001. Что за фигня? Я просто могу двигаться на месте, но я никак не могу выйти. Ладно, короче, я думаю, просто нужно свернуть Roblox и нужно как-нибудь искать Полину. Буду звонить в 911.